Анделя! Сухаємо! Героїв України! Сьогодні день покрови, 14 жовтня, день українського воїнства. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх воїнів, як наших предків, так і сучасників, які воювали і воюють за нашу землю. Відповідно, сьогодні в програму вирочистити війшов урочистий марш. Задача сегодняшних украинских националистов является исправить эту ситуацию к лучшему и поспособствовать тому, чтобы диверсии любые, какие бы то ни были, будь то на фронте, будь то в тылу, в регионах или саботаж в кабинетах в Киеве, чтобы они были невозможными. Современное поколение украинских националистов способно взять на себя эту задачу и в течение короткого срока

по линии. Нет? сейчас, потом посмотрим. Все мне показали. Она его еще спустим.